Сказка «Теремок». Стоит в поле теремок, бежит мимо мышка-нарушка. Увидела теремок, остановилась. Прискакала к терему лягушка-квакушка и спрашивает: «Терем, теремок, кто в тереме живет?» Бежит мимо зайчик-побегайчик, остановился и спрашивает. Идет мимо лисичка-сестричка, постучала в окошко и спрашивает. Прибежал волчок-серый бачок, заглянул в дверь и спрашивает. Вот они в теремке живут, песни поют. Увидел медведь теремок, услыхал песни, остановился, заревел во всю мочь. А я лучше у вас на крыше буду жить. Да ты нас раздавишь! Нет, не раздавлю. Ну так полезай! Влез медведь на крышу, все целы и невредимы. Принялись они бревна носить, доски пилить, новый теремок строить. Лучше прежнего выстроить.